Куры, куры! Ты что там курей пугаешь? Ну-ка, давай вот этот вот весь мусор нужно сжечь. Давай. Мусор сжечь? Только вот эти вот баллоны в костер не вздумай кидать. Какие баллоны? Монтажная пена. Ёпа мать, ты чё встал? Все дела сделал, что ли? Что ты делаешь? Да, пап, я в Grand Mobile рублюсь. Это что? Это крутая онлайн-игра. Тут можно стать полицейским, бандитом или вообще блогером. Скачать где? Скачать Grand Mobile можно по ссылке в комментарии. А по моему промокоду Лаврин ты получишь в подарок Мерседес. Кстати, я играю на 3-м сервере, так что заходи туда и поиграем вместе. Ну тут баллоны лежали, куда дел? Ты чё его в костер закинул? А, так вот почему не надо было баллоны в костер кидать.